здесь у меня София, и это Апчи балерина. И в этом видео я вам покажу все специи, которые есть у нас дома. Да. Итак, первая специя. Это лаврушка, лавровый лист. Сейчас я вам его покажу. Вот он, лаврушка. Это первое. Второе. Это приправа для овощных салатиков. Ой, дочка, понюхаем его. Фу. Перец молотый. Нюхаем. Почему все не вычихают? Простите. Сахарная пудра. В глаза попала. Фу, приправа для рыбы. Фу. Приправа для плова. Ну-ка. Фу, он отвратительно пахнет. Он пахнет пловом. Имбирчик молотый, наверное, он шот. Я его попробую. Он жжет мне губы. О, корица, я так ее обожаю. А что у нас здесь какао? Ну, если у вас есть дома специи таких, каких нет у меня, пишите об этом в комментариях. Вот у нас какао. Как вкусно. Ну, если это можно считать за специю кунжут, то она у нас тоже есть. У нас также есть, конечно же, кофе растворимый. Вот такой у нас есть, приправка это. Лимонный сок, лимонные травы, соль, тут у нас есть ромашка и так далее. В общем, пишите в комментариях, какие есть у вас чаи и приправы. Чаи у нас есть вот, тут у нас много чаев таких. Раз чай, 2 чай, ромашка тоже чай, 3 чай, 4 чай и 5 чай. В общем, это вот сколько у меня всего. Я даже звуки не умещу, скорее всего. Это только я взяла чаи и какао. А дальше я уже не справляюсь даже выключить видео. Всем пока-пока. Пишите в комментариях, какие чаи и приправы есть у вас. Ой, успокойте меня, пожалуйста. Всем пока-пока. С вами была София. Это была Апчи балерина. Всем пока-пока. Пока-пока-пока. Апчи.